Кашель 3 месяца, 4 месяца, полгода. Вам говорят, да остаточный кашель. Подождите еще, попейте сиропчику, подышите пульмикортиком. Да не остаточный это кашель, а остаточный кашель это 2, ну максимум 3 недели после респираторной инфекции. А дальше это уже причина, которую не нашли. Чаще всего за таким кашлем стоит одно из 3. Кашлевая форма бронхиальной астмы, ее не видно ни на рентгене, ни на КТ. Гиперчувствительность дыхательных путей после респираторной инфекции или рефлюкс из пищевода. Если кашляете больше 4 недель, пора не ждать, пора искать причину. Напишите слово «дыхание», разберем, где искать вашу.